Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту Діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України і Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розповімо про місто Чугуїв, що на Харківщині. У цьому гуртожитку в Чугуєві Харківської області безбаченкам завжди раді. Надія працює маляром у Жеку. Каже, тут є все необхідне для життя, і найголовніше підтримка. Ну ми тут одна велика сім'я, поэтому ми стараємося праздники всі проводити в місті. Ті, які здесь залишаються, ну так дружно. Ігри проводимо, гуляємо. Ну так стараємося держатися більшою сім'єю. Молоді люди від 15 до 23 років можуть жити тут безкоштовно. Розрахований гуртожиток на 30 дітей: 15 дівчаток і 15 хлопчиків. За три роки він став домівкою для 75 людей. Головна мета не стільки дах над головою, скільки соціальна адаптація. Тут допомагають влаштуватися в житті, адже жити у гуртожитку можна не більше трьох років. Ребята получають соціальні послуги. Це і. психологические, и бытовые, и юридические, ну и много-много других, и медицинские. Из наших 75 человек мы 35 человек мы вместе с ними занимались, помогали, сдавали тесты. И они у нас 35 учатся в высших заведениях, техникумах, колледжах. А в цьому закладі діти проходять соціальну психологічну реабілітацію. Тут допомагають тим, хто втратив батьків або пережив якісь родинні потрясіння. Розрахований він на 15 дітлахів. дітей. ми по інноваційній методі, яку самі розробили, презентували на українському семінарі. Вот оценка потребності ребенка. То есть ми оцінюємо, що нуждається ребенка за 9 місяців. Ми рішаємо оцінені проблеми. А це ще одна соціальна програма місцевої влади. Інформаційний центр при бібліотеках безкоштовно скористатися всесвітнім павутинням може будь-хто. Щоправда, не більше години і лише тричі на тиждень. Новачкам допомагають освоїти ази інтернету. Я постоянно пользуюся інтернетом. Очень много інтересного котрого нельзя ні в принципі, ні по телевіденню, ні в книгах. Книги дорогі се недоступні. многімні. Ця бібліотека виграла у конкурсі з організації нових бібліотечних технологій і отримала комп'ютери. Працівники пояснюють, взяли участь у проєкті, щоб привабити читачів, адже книжки українці стали читати менше. А ось комп'ютери опановують старанно всі: від дітей до пенсіонерів. Програма спрацювала. Третина невеликого міста буквально за рік стали читачами модернізованих бібліотек. і продовження теми. Далі ексклюзивне інтерв'ю з міським головою Чугуєва Галиною Мінаєвою. Вітаю вас, Галина Миколаївна. Дякую, що знайшли час для інтерв'ю. Доброго дня. І найперше, які актуальні програми спрямовані на соціально-економічний розвиток, Чугуєва нині реалізовуються? Чим зараз місто живе? Город Чугуев – это один из шести городов областного значения Харьковской области. Город имеет статус города областного значения. У нас население 34 тысячи. Громадой города Чугуева был разработан стратегический план развития нашего города. Стратегия у нас реализуется начиная с 2008 года по 2012. Это уже второй план стратегический, который разрабатывает громада. И самое главное, что мы для себя определили, что очень хочется сделать город таким, чтобы было здесь приятно и работать, и жить, все направления, чтобы все жители, независимо от возраста, независимо от рода деятельности, им было интересно, им было удобно. Сегодня есть возможность жителям города Чугова прийти на городской стадион вот, и заниматься определенными видами спорта. Мы восстановили городские трибуны, мы сделали Ограждения поставили уличные э, тренажеры. И сегодня очень приятно видеть, когда э, люди пожилого возраста э, они занимаются на этих тренажерах. Это очень приятно. Поэтому я думаю, что мы все-таки на правильном пути. Мы сегодня гордимся тем, что ну, вот за последние годы э, в городе Чугуеве проведена большая реконструкция нашего железнодорожного вокзала. Это действительно было своего рода визитка города, потому что все-таки наш вокзал, он строился по отдельному проекту в одно время. И э, город Чугуев, это, прежде всего, это родина Репина. Поэтому э, многие объекты связаны имени, с, именно с именем великого нашего земляка. Сегодня э, на нашем железнодорожном вокзале э, зал ожидания, он сделан как музей. Сегодня те люди, которые э, в ожидании, да, время Отбытия или прибытия и в ожидании кого-то. У них есть возможность познакомиться с прекрасными репродукциями работы имени Репина. У них есть возможность посмотреть видеоролик, который там демонстрируется. То есть было сделано все, действительно, вот э, очень все продумано и очень красивое современное здание. Мы сегодня э, с гордостью говорим о том, что в городе Чугуеве, наверное, пожалуй, во всей Харьковской области нет такой возможности иметь вот такие прекрасные выставочные залы в нашем здании штабу военных поселений. Это памятник национального значения и вот уже два года там размещена картинная галерея, замечательная. Я думаю, что все те, которые имеют возможность приехать к нам в город посмотреть, они уезжают от нас очень довольны и очень с хорошими впечатлениями здание где на сегодняшний день уже церковь это тоже вот памятник национального значения и там когда-то раньше была картина галерея поэтому было принято решение и православная громада получила теперь свой покровский храм и сегодня проводятся работы по его восстановление. Чьи болючие для Чугуева тема житлово-коммунального господарства, чьи идеи реформирования галузи? Мы занимаемся реформированием очень серьезно, и опять-таки, можно было бы сделать быстрее и лучше, если бы в громаде было достаточно финансовых ресурсов. Поэтому наша была задача подумать как, каким образом и за счет каких ресурсов. Поэтому мы и готовили проект, который касался сферы реформирования ЖКХ. Мы отправляли на конкурс, который проводится фондом поддержки местного самоуправления. Мы выиграли, и реализуя этот проект, мы в городе создали первые тогда еще пять объединений совладельцев многоквартирных жилых домов. На сегодняшний день у нас уже их 12. Они работают успешно, и это яркий пример тому, насколько люди по-другому относятся к своему жилью. Они платят деньги, они этими деньгами распоряжаются, они распоряжаются ими эффективно, продуманно. Для того, чтобы это направление дальше реализовывалось в городе Чугуеве, мы у себя в городе вот уже несколько лет подряд проводим ко дню города такой конкурс на лучшее объединение совладельцев мы такие объединения поощряем. Это тоже своего рода такой стимул. Деньги мы сейчас тоже в свою городскую программу реформирования закладываем на поддержку и на создание новых объединений. 2012 год для нас в этом направлении тоже будет приоритетным. И мы уже сегодня думаем над тем, чтобы создать в городе ассоциацию объединений. Есть очень много вопросов, которые надо решать не каждого в отдельности, а сообща. Безусловно, за многие годы в городе реализовывалась программа по реконструкции уличного освещения. На сегодняшний день город в ночное время похож на город, я бы сказала так. Все наши внешкольные школы, детские сады тоже освещены по периметру. Это тоже и безопасность, и прежде всего безопасность детей, которые приходят на кружки, занимаются в вечернее время. Мне приятно отметить то, что на сегодняшний день проведена огромная и очень серьезная работа по санации нашего коллектора канализационного, который у нас был в аварийном состоянии. В этом году мы тоже реализуем проект по энергосбережению в сфере жилищно-коммунального хозяйства. И в ближайшее время у нас будет на двух домах установлено подъездное освещение со специальными датчиками. Мы сейчас где-то в ближайшее время приобретаем тепловизоры, это для определения потерь тепла. То есть очень серьезная и такая кропотливая работа проводится, и уже проводятся и подготовительные работы, которые будут реализованы в 2012 году, внедряя тоже очень серьезные проекты в сфере жилищно-коммунального хозяйства. Насколько просто быть предприемцем в Чугуеве? Как тут створяются умовы для предпринимательской деятельности? В городе Чугуеве, пожалуй, в одном из самых первых городов был открыт единый разрешительный центр. Мы начинали с, сначала с четырех процедур разрешительных. На сегодняшний день уже более 30. Мы тесно работаем с разрешительными органами города Чугуева. Мы сейчас прорабатываем план наших совместных действий для того, чтобы проводить и тренинги, и учебы, и, может быть, даже какие-то разъяснения каких-то законов да, для предпринимателей города Чугуева. Вы уже вспомнили про несколько памяток Чугуева. Чи много у вас туристов, чи есть Чугуев местом, которое включено до туристических маршрутов? Вы знаете, я могу сказать с гордостью, что Чугуев один из немногих городов, который сегодня может предоставить туристам такое разнообразие исторических ценностей, которые есть на территории нашего города. Мы с этой целью и проводим ежегодно международные репинские пленеры. У нас уже 12 лет подряд вот международный репинский пленер проводится. У нас очень красиво летом, когда цветут мальвы, и когда приезжают к нам художники на пленер с разных стран, с России, с Беларуси, с Германии, они влюбляются в наш город. И очень приятно, что они от нас уезжают с таким, знаете, положительным эмоциональным настроем. Паня Галина, а я членом Ассоциации Мест Украины? Вообще, какую вы ви видите роль те э, этой Ассоциации в развитии местного самоуправления? очень хорошо э, говорить на эту тему там, где тебя слышат, там, где тебя понимают, где есть единомышленники. Э, очень приятно то, что именно к таким э, пленарным заседаниям готовятся очень серьезно. И с Ассоциацией городов Украины, ну, наверное, считаются все руководители всех ветвей власти и всех уровней, потому что и как доказательство э, не приходят к нам на заседания и... Мы имеем возможность да, высказать вот те проблемные моменты, с которыми мы сталкиваемся каждый в своем населенном пункте. А их на сегодняшний день очень много. Поэтому роль ассоциации она очень важна. Мы вырабатываем единое мнение, единую позицию, которая доносится и которая ну, по мере возможности учитывается при принятии бюджета или при принятии других законодательных органов. Хотелось бы, конечно, чтобы э, больше прислушивались, потому что все-таки органы местного самоуправления — это, это громада, это люди. А какая власть без людей? Дякую. Я нагадаю, что с нами была міський голова Чугуева Галина Минаева. Еще раз большое спасибо за вместовое интервью. Я также вам щиро дякую. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Партнер програми український бізнес-ресурс, корисна ділова інформація. Дякую за увагу. Побачимось.